<говорот> Вся область, где странствует ум, поле, которое охватывает ум, знаешь, что все это МАЯ. МАА значит нет, несуществующее, нереальное. Я значит то, которое, то, что не существует. Вся область ума. Вся область ума. Мы говорим о сознании. Все поле сознания. Насколько может охватить ум, насколько может простираться мысль или воображение. Все это есть майя. То, что не существует. Выслушайте терпеливо объяснение этого выражения. Все поле ума — это то, что не существует. И какой вывод мы извлекаем из этого? Беспорядка не существует. Порядок существует вечно. Порядок существует. Беспорядка не существует. Это значит, в научной терминологии, что состояние суперпозиции, состояние полноты и целостности, состояние совершенства не существует. Что же тогда существует? Ведическое выражение. Пурнат, пурна, мудачьяте. Это поток полноты, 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 поток порядка, порядка, порядка. Just yes, this, this expression, huh? Eh? Flow of order, поток порядка, order, order, поток order. порядка. Пурнат purna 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 пурнаму порядок, порядок, совершенство, совершенство, совершенство. Это значит, что совершенство, это постоянная реальность. Все в поле пространства и времени это совершенство, совершенство, совершенство. Такова реальность. С точки зрения научного, объективно полученного знания реальности и с точки зрения субъективно полученного знания реальности при помощи ведической науки. Совершенство — это все, что есть. И тогда откуда же берется несовершенство? Мы хотим найти причину несовершенства в жизни. Поле знания несовершенство, или, другим словом, беспорядок, это нечто несуществующее. Беспорядок не существует. Но вопрос, откуда же оно берется? Откуда? Откуда оно берется? И ответ таков. Вы спите очень крепко в своей очень удобной кровати. Спите. Откуда берется тигр, который бросается на вас? Откуда на вас бросается тигр, оттуда же появляется и беспорядок. Откуда же беспорядок появляется? Это другое состояние сознания. Это каждый чувствует на своем Я опыте. Я стараюсь объяснить реальность на языке обыденного опыта каждого человека.